Александр Блок, незнакомка. По вечерам над ресторанами горячий воздух дик и глух, и правит окриками пьяными весенний и тлетворный дух. Вдали над пылью переулочной, над скукой загородных дач, чуть золотится крендель улочный, и раздается детский плач. И каждый вечер за шлагбаумами, заламывая котелки, среди канав гуляют с дамами испытанные остряки. Над озером скрипят уключены, и раздается женский визг, а в небе ко всему приученный бессмысленно кривится диск. И каждый вечер друг единственный в моем стакане отражен и влагой терпкой, и таинственный, как я смирен и оглушен. А рядом у соседних столиков лакеи сонные торчат, и пьяницы с глазами кроликов «In vino veritas!» кричат. И каждый вечер в час назначенный, или это только снится мне, девичий стан, шелками схваченный в туманном, движется к ней. И медленно, пройдя меж пьяными, всегда без спутников, одна, дыша духами и туманами, она садится у окна и веет древними поверьями ее упругие шелка и шляпа с траурными перьями, и в кольцах узкая рука, и странной близостью закованной. Смотрю за темную вуаль и вижу берег очарованный и очарованную даль. Глухие тайны мне поручены, мне чье-то солнце вручено, и все души моей излучены пронзило терпкое вино. И перья страуса склоненные в моем качаются мозгу, и очи синие, бездонные, цветут на дальнем берегу. В моей душе лежит сокровище, и ключ поручен только мне. Ты правопьяное чудовище. Я знаю истину. Вини. Спасибо. Я хочу прочесть...